Привет, с вами Анатолий, барыга печами и дымоходами из интернет-магазина Жарпарком. И я несу благую весть, наконец-таки вышла газовая печь от компании Костер, которую многие ждали. Мне просто мозг снесли, когда выйдет. Сразу скажу, какие плюсы. Это печь газовая, у нее есть закрытая каменка, которая опущена как раз на газовые сопла. Единственное, я считаю, недостаток у этой печи, относительно недостаток, это выход пара в сторону человека, не вверх, а в бок. Но специально для особо одаренных тут всегда есть табличка такая. Вот такая вот каменка. В принципе, это печка вот такая вот парус, которая имеет тоже закрытую... Ой, а где же парус? Паруса нет. В общем... Это печка, которая имеет и закрытую каменку, сюда ковшом воду поддавать, и еще теплоотдающую панель, которая называется пластина пар-генератора. Она вот так вот выгнута. В общем, печка, которую, честно говоря, многие ждали. Вот вы ее дождались, я ее увидел на выставке. И расскажет про нее непосредственно создатель. Здравствуйте. Мы наконец-то действительно дали эту печку на рынок. То есть главное отличие этой печи заключается в ее конструкции. То есть за базу печи для газа мы взяли очень хорошо себя зарекомендовавшую печку Костер Парус. Данная печка отличается тем, что помимо верхней каменки у нее также есть встроенная каменка. Что мы сделали? Парус прекрасная печка, она имеет очень высокую динамику нагрева воздуха, но при этом она не очень подходила для газа, потому что сама каменка закрытая находилась на достаточном удалении от сопел, которые, собственно говоря, сжигают газ. Мы опустили высоту паруса стандартного на 20 сантиметров, при этом сохранили размеры самой каменки. Таким образом получилось, что у нас каменка опустилась на уровень верхней части дверки. Таким образом, опять же, повторюсь, потоки горящего газа, которые у нас выходят из сопел, сразу же обтекают с обоих сторон встроенную каменку. В дальнейшем они ударяются в верхнюю пластину и уходят в дымоход. Благодаря такой конструкции мы значительно увеличили эффективность прогрева как внутренней, так и верхней каменки. Это первое. Второе. Данная печка, как выяснилось при испытаниях, помимо всего прочего, оказалась еще гораздо более эффективной с точки зрения прогрева именно камней. То есть, если мы говорим о парусе, то эта печка больше... она, наверное, самая реактивная с точки зрения конвекции печка на сегодняшний день, которая есть на рынке. И это не очень здорово, хотя кому-то это и нравится. Реактивность данной печи, паруса, мы говорим сейчас о парусе, заключается в том, что поверхности конвекционно-образующие очень сильно развиты. И за счет разделения потоков пламени справа и слева они нагреваются очень мощно. За счет этого воздух в парилке нагревается за очень короткий срок. Но еще раз повторюсь, это не всегда здорово, скорее это не здорово. Но кому-то это нравится, для них мы делаем эту печь. Так вот, что касается непосредственно потока, который сделан, как я уже говорил, на базе паруса, здесь каменка опущена, и в момент испытаний мы решили поэкспериментировать, и вместо газовой горелки, которая легко снимается, мы установили обычную дверку, обычный колосник и зажгли дрова. Так вот, получилась забавная вещь, то есть потоки пламени, очень незначительно отработав в нижней части топки, сразу же обтекают каменку, за счет этого нагрев камней в встроенной каменке достигал до 560 градусов. То есть это достаточно неплохая температура для современных печей. Еще раз повторюсь, здесь значительная часть теплоотдачи шла на конвекционно-образующие стенки, здесь это направлено больше на встроенную каменку. Вот, собственно, и все. Что касаемо горелки, она энергонезависимая, то есть она не зависит от электричества, она имеет пьезорозжиг, очень неплохую голову, либо, как ее называют, редуктор, клапан по-разному. Мы разжигаем, здесь есть смотровое окно, выглядит как дверной глазок. Когда в момент розжига за счет отражающих поверхностей внутри мы видим то, что происходит непосредственно в топке. Я еще один момент забыл рассказать. То есть данная горелка, она имеет двойную конструкцию. Сейчас я попытаюсь это показать. Нет, она зафиксирована, к сожалению. Может, вытащить? Либо тормозни, я пока вытащу, да, потому что ее тут надо немножко отжать. Хорошо. Таким вот образом выглядит непосредственно горелка. Что мы видим? Мы видим щелевая, класс. Мы видим заглушку, которая устанавливается вместо дверки, и мы видим еще одну пластину, которая ровно встает в проем.
Для того, чтобы обеспечить визуальный доступ к контролю загорения, мы сделали вот такой глазок. Если присмотреться, вот мы видим, вот идет отражающая пластина, вот она идет. Соответственно, глядя вот сюда, мы вот через вот это вот окно видим, что происходит непосредственно в шопке. Класс. Вот это можно, кстати говоря, очень хорошо увидеть. Сейчас я попробую подсветить. Вот здесь можно будет рассмотреть. Дымоход тоже делается? Дымоход нет, мы не производим, но... Ты берешь телефон, направляешь вот сюда, вот сюда, смотрим. Тут уже твоя немножко мешает. Да, вижу, я поставил так, что видно. Да, видно. О, видно. Класс. Вот, данная горелка также может устанавливаться на любые другие наши печи. Но я хочу сказать, что есть уже наши постоянные покупатели, есть люди, которые уже купили, допустим, какую-то другую модель наших печей. Я хочу сказать, что эту горелку можно установить практически на любую из существующих, уже установленных наших печей. Они будут работать менее эффективно, чем поток, но в целом также неплохо. Печь называется не парус, а поток. Поток, Всё, да, потому да. что, ну, понятно, там северный поток, южный поток. О, так, Да, кстати, отбойник. это не отбойник, на самом деле, это как раз является дном Да, встроенной отбойник, каменки. дно. Данная каменка сделана из нержавеющей стали с содержанием хрома 17%. Здесь мы видим распорные пластины, которые, во-первых, удерживают каменку, а во-вторых, удерживают от распирания боковые стенки. То есть конструкция достаточно простая, но при этом максимально эффективная. Сзади мы видим отбойник, который сделан также из нержавейки с 17% хрома. Одновременно с тем, что он защищает заднюю стенку, он также еще и подает воздух для дожига верхней части. Да, класс. А стенки топки это углеродистая сталь, да? Стенки топки идут котловая сталь 0,9 Котловая 0,9 ГДВС. Но основная нагрузка Класс. выпадает как раз на каменку, на заднюю стенку и на верхнюю поверхность. Соответственно, здесь мы сделали все из нержавеющей стали. А толщина 0,9 ГДВС какая? 4 миллиметра. Вообще класс. Вообще класс. Ну что сказать. Спасибо большое. Ну, блин, реально печка, вот, дождались. Вообще. Так что, ребята, понравилось, ставьте лайк. Не понравилось, дизлайк. Жмите красную кнопку подписаться. Там ссылка на производителя. Все, всем пока.